Вы смотрите новости Татарстана. В студии Алексей Калиничев. Здравствуйте. По традиции начнем с ярких событий столетней истории ТАССР. 3 апреля 1996 года в Татарском государственном театре оперы и балета прошла пленарная сессия Госсовета Республики. На ней Минтимир Шаймиев вступил на второй срок президентства и впервые в истории принял присягу. Церемония прошла в соответствии с новым законом о вступлении в должность высшего должностного лица республики, принятым парламентом Татарстана. Торжественно клянусь верно служить народу Республики Татарстан, обеспечивать права и свободы граждан, государственный суверенитет Республики Татарстан, соблюдать Конституцию и законы Республики Татарстан, добросовестно выполнять возложенные на меня высокие обязанности президента Республики Татарстан. Ну а мы возвращаемся к событиям этого дня, и вот о чем сегодня в выпуске. Штрафы за нарушение режима самоизоляции. Решил просто прогуляться. Далеко от дома ушли вы? Да. Кому уже выписаны протоколы и как патрулируются улицы, расскажет Салават Мухаммадулян. Вышел в парк без разрешения, да еще в нетрезвом состоянии. В семерке лежал, иглу проверял. Иду пешком. Что грозит тем, кто нарушит режим самоизоляции? Увидела Алия Хайрудинова. В прямом эфире о важном. Оптимальная температура для размножения коронавируса – это примерно 3-5 градусов. О чем спрашивали жители Татарстана главного инфекциониста республики, услышал Рамиль Галиулян. Пока у одних продолжается режим самоизоляции, другие продолжают работать. Тяжело дышать, мы же землей работаем. Все ли городские службы соблюдают меры защиты? Увидела Зарина Ахметова. В Татарстане зафиксировано 6 новых случаев коронавируса. Все они завозные. Инфекцию обнаружили у прибывших из Франции, Германии и Швейцарии. Как сообщает республиканский штаб, состояние у всех ближе к удовлетворительному, без высокой температуры. На сегодня в республике 25 подтвержденных случаев, 21 это завозные, 4 контактные, отметила руководитель Роспотребнадзора Татарстана Марина Потяшина. Число заболевших продолжает увеличиваться, и в масштабах всей страны за сутки 601 новый случай. В мире заразились уже свыше 1 миллиона человек. Введенный режим в связи с коронавирусом будет действовать в Татарстане и на следующей неделе. Каких-либо дополнительных ограничений не планируют, заявил сегодня республиканский штаб. Дальше решения будут приниматься, исходя из ситуации. Как отметили, пик распространения инфекции еще не пройден. Послабление возможно как в целом для всей республики, так и отдельных территорий. Для этого нужно, чтобы новые случаи заболевания коронавирусом не фиксировались в течение продолжительного времени. Ограничительные мероприятия в Республике Татарстан продолжаются в течение периода до момента, пока будет фиксироваться улучшение санитарно-эпидемиологической обстановки. На нерабочий период Рустам Минниханов отменил абонентскую плату в детсадах. О соответствующем решении президент Татарстана сообщил у себя в Инстаграме. Он отметил, что к нему поступило много обращений от родителей. Всем, кто уже успел оплатить детские сады за данный период, будет произведен перерасчет, подчеркнул Рустам Минниханов. Президент Татарстана в своем Инстаграм напомнил татарстанцам, куда позвонить по возникающим вопросам в период самоизоляции. Так узнать, как выйти из дома, ничего не нарушив, можно по номеру специальной горячей линии. Дополнительно работают колл-центры психологической помощи и поддержки предпринимателей. По отдельному номеру можно обратиться в случае отсутствия в магазинах товаров первой необходимости. Дополнительно президент рассказал подписчикам и о мерах поддержки во время пандемии. И сегодня, в связи с тем, что очень много татарстанцев в эти дни выезжают на дачи, президентом республики дано поручение правительству проработать вопрос выдачи разрешения на продажу саженцев и семян, чтобы люди, находящиеся на самоизоляции на дачах, могли с пользой провести свободное время. Сейчас Кабинет министров готовит соответствующее решение. Митрополит Казанский и татарстанский феофан и муфтий республики Камиль Хазрат Самигуллин обратились к татарстанцам. Духовные лидеры призвали к единству в борьбе с коронавирусом и рекомендовали соблюдать режим самоизоляции, проводя молитвы и намазы в домашних условиях. А что же будет? Так как же будет Пасха, будут ли храмы открыты? Можно ли идти молиться или нет? Я хочу сказать, давайте успокоимся.
Давайте начнем молиться дома. Мы призываем вас подумать, вспомнить о бренности этого мира, вспомнить о своем поклонении, помнить о своих близких, о тех, кто нуждается в нас. И сегодня митрополит Феофан совершил полет над Казанью с почитаемой православными верующими Казанской иконой Божьей Матери. Со своей стороны мусульманская умма республики совершит молитву с просьбой защитить мир от эпидемии и исцелить больных. За нарушение режима самоизоляции в республике уже выписали 356 протоколов. Об этом сегодня рассказали в Роспотребнадзоре. 42 человека оштрафованы за несоблюдение предписаний врачей по карантину. Как попадаются нарушители и кто патрулирует улицы, расскажет Салават Мухаммадуллин. Решил просто прогуляться. Далеко от дома ушли вы? Ну да. Прогулка вышла недешевой – 15 тысяч. Настолько сегодня Новосавиновский суд Казани выписал штраф 23-летнему молодому человеку. И это не единственный пример. По республике составлено уже несколько сотен протоколов. Нарушение режима самоизоляции по гражданам, которые праздно ходят по улицам без на то надлежащей причины. Таких протоколов было составлено 356. Кто попался на нарушение самоизоляции до 1 апреля, должен был выплатить штраф от 100 до 500 рублей. Сейчас сумма наказания минимум 15 тысяч. Все, кто в нарушении установленных нами правил и ограничений, если он не будет их соблюдать, то в рамках действующего законодательства может быть привлечен к административной ответственности по части 2 статьи 6.3 Кодекса об административных правонарушениях. Следя за порядком на дорогах, инспекторы улицы городов патрулируют полицейские с привлечением сил Росгвардии. Сотрудники Росгвардии и МВД по Республике Татарстан проводят совместные профилактические мероприятия, в ходе которых проверяется законность перемещения граждан по улицам и автодорогам. Также проводится разъяснительная работа, направленная на соблюдение режима самоизоляции жителями республики. Тем временем штраф получают не только нарушители самоизоляции. Уже 42 протокола составлены на тех, кто не соблюдал режим карантина, вернувшись из-за границы или контактировав с зараженными. Салават Мухаммадуллин, Рамиль Закиев, ТНВ, Казань, Набережные Челны. Для них условия самоизоляции – это новый рынок. Полицейские Татарстана пресекли 3 факта незаконной продажи справок от работодателя. Правоохранители выяснили, что распространяли липовые документы через соцсети. Сотрудники МВД представились покупателями и им продали. После передачи денег продавцы были задержаны. По 2 фактам проводится проверка. В отношении одного из задержанных возбуждено уголовное дело. У тебя печать где находится? В машине. В машине? Что еще есть в машине? Пустые бланки. Пустые бланки, да? Печать сам ставил? Да. Сколько бланков там? Я не знаю. Ну, много нет? Ну, штук 10, может. Штук 10. В Казани задержали очередных нарушителей, спекулировавших на продаже масок и антисептиков, сообщает республиканский штаб. Партию из 4000 масок и 1000 флаконов антисептика под видом покупателей приобрели полицейские. Сумма сделки составила более 300 тысяч рублей. Молодых людей задержали. Никаких разрешительных документов на реализацию у них не было. Решается вопрос о возбуждении уголовного дела. Должно быть 30 пакетиков. Это антисептик. Да, смотри. Жидкость для рук антибактериальная, уничтожает бактерии. Угрожает ли коронавирус беременным? Стали ли чаще заражаться молодые? И какая температура смертельна для инфекции? Самые актуальные вопросы жители республики сегодня напрямую задали главному инфекционисту Татарстана Халиту Хайртынову. Главное выделил Рамиль Галиуллин. Больше 3000 зрителей присоединились к разговору с главным инфекционистом республики. Вопросов много. Один из самых актуальных – при какой температуре погибает вирус? Оптимальная температура для размножения коронавируса – это примерно 3-5 градусов Цельсия. При температуре около 30 градусов вирус прекращает репликацию, то есть размножение. А если температура 56 градусов, то это фактически действует губительно на данный вирус. Прекрасная половина интересовалась, насколько коронавирус опасен для беременных. Не указывается на то, что беременная женщина является группой риска. Но, тем не менее, речь идет о жизни не только одного человека, да, вот беременной женщины, но и повода в дальнейшем новорожденного ребенка будут совсем не лишним, если вот эти меры профилактики будут неукоснительно соблюдаться, в том числе беременными женщинами.
А правда ли, что стали чаще заболевать люди до 40 лет? Заболеть могут действительно в любом возрасте, но если мы говорим о летальности, она четко коррелирует, конечно, с возрастом. Летальность наблюдается не только у пожилых людей, она может наблюдаться и у людей более молодого возраста, но есть четкие данные, которые свидетельствуют о том, что все-таки такой риск он выше у людей пожилого возраста. Есть ли необходимость обследовать все население? В настоящее время нет такой необходимости, чтобы всех людей обследовать на коронавирусную инфекцию. Если мы такую задачу поставим, но в настоящее время она не реализуема, потому что не хватит тест-системы. Еще один актуальный вопрос о мерах профилактики. Чем обрабатывать руки, одежду и различные гаджеты? Подойдет ли для этого обычная водка? Средства различные. Некоторые применяются для обработки кожи, например. Это, скажем, спиртосодержащий раствор. 40% раствор спирта там находится, рекомендуется использовать 70% содержащие. Все-таки водки недостаточно. Рамиль Галиуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Оформить лист нетрудоспособности за вынужденное, а также соответствующие пособия можно в режиме онлайн. Сегодня фонд соцстраха это пояснил. По словам Фердинанда Закирова, уже начали выплату пособий жителям республики, вернувшимся из других стран. Деньги им поступают на расчетный счет. Пособие не выплачивается в том случае, если карантин связан с отпуском. Выплаты, как и при стандартном больничном, начисляются зависимо от среднего заработка. После того, как вы прибываете и пересекаете границу, сможете сформировать и направить к нам электронное заявление, приложив туда все документы, которые подтверждают период границы. С момента пересечения границы с этого дня будет открыт электронный лист нетрудоспособности. Мероприятия по изоляции определены как 14 дней. Если у вас с момента пересечения границы на сегодняшний день уже 14 дней прошло, то, конечно, листок нетрудоспособности вам не сформируют. Погулял по парку, поехал в отделение. В Татарстане продолжается режим самоизоляции. Улицы, парки, скверы опустели. Пройти по ним можно, только если путь от дома до работы в магазин или аптеку лежит через них. При себе обязательно нужно иметь справку от работодателя и быть зарегистрированным на спецплатформе. Спокойно ли в парках? По Горкинско-Аметьевскому лесу прогулялась Илья Хайрудинова. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, что вы сегодня делаете в парке? Я прохожу через парк. А вы работаете где-то? У вас дорога? Да, дорога через парк. Позже выяснилось, Ильшат Файзрахманов шел не на работу, а в банк. Но все законно. Он зарегистрировался на спецплатформе. Не сложно вообще было зарегистрироваться в эту систему? Проблем никаких у вас не возникло? Лично у меня не возникло никаких проблем. Такая сознательность, к сожалению, не у всех. На пустом тротуаре появляются двое молодых людей. Уже через минуту рядом оказываются и сотрудники полиции. Он просто ведет меня. Понятно, вы же находитесь на территории карантина. Извините, я вот не знаю. Один из нарушителей режима самоизоляции то и дело опускал голову, чтобы показать рану. Объяснял, что идет из травмпункта, и его до дома сопровождает знакомый. Никаких справок, заключений из медучреждения при себе у него не было. Да и по шраму было видно, рана затянулась давно. Знали просто, что у нас... То, что нельзя без маски ходить, то, что нельзя в это время ходить здесь. Сотрудникам пришлось вызвать не только наряд полиции, но и машину скорой помощи. Службы приехали в течение 10 минут. И вот сейчас на ваших глазах нарушителя режима самоизоляции забирают в отдел полиции. При себе у него не было ни паспорта, ни нужной справки. И теперь ему придется отвечать по статье. За вторым нарушителем последовали медики. Он больше не мог идти самостоятельно и просто падал. Второму нарушителю режима самоизоляции потребовалась медицинская помощь. Сейчас его будут осматривать в карете скорой помощи. И дальше будет принято решение – отвозить его в больницу или привлекать к ответственности. Таких нарушителей, по словам сотрудников, немного. 1-2 человека за день. Наказание – штраф в 15 тысяч рублей. Илья Хайрудинова, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань. Вы смотрите новости Татарстана, и вот о чем далее. Скоро стричь зелень. Вся теплица зеленой будет. В Татарстане идет посадка и посев овощей. Почему аграриям нельзя сидеть дома? Увидел Рамиль Шайдуллин.
Самое время учиться готовить. Сегодня, друзья, мы с вами будем готовить зурбеляш из говядины. Как повара Казани дают кулинарные уроки онлайн для тех, кто дома. Увидела Вероника Гайнудинова. Приостановить выплату налогов и выдать беспроцентные кредиты для выплаты зарплаты сотрудникам. С такими просьбами сегодня к Рустаму Минниханову обратились представители туристического бизнеса Казани и набережных Челнов. Президент Татарстана обсудил с каждым предпринимателем предложение по смягчению ситуации для бизнеса. Все вопросы направлены для работы в Минэкономики республики. Туризм и субъекты гостеприимства – это отрасли, которые на сегодняшний день самым серьезным образом пострадали. Очень важно каким-то образом сохранить нашу инфраструктуру, сохранить людей. Уволенных из-за пандемии сотрудников такси не ждут. Почему? Читайте в интернет-газете «Реальное время». 500 тысяч рублей на поддержку волонтеров. Такую сумму направит республиканское отделение партии «Единая Россия». Об этом сегодня рассказал Фарид Мухаммедшин. Он отметил, волонтерские центры получили уже больше 4000 обращений. На все вопросы даны ответы, а пенсионерам оказывается помощь в доставке продуктов и покупке лекарств. 1500 мы направим волонтерам на покупку им апрельских разовых проездных, неименных, бесфамильных проездных билетов. 500 масок, 200 антисептиков. Ядро сегодня передали соцработникам. Сейчас 135 волонтеров ежедневно помогают людям из самоизоляции. Работа ведется через Центр социальной защиты населения. Соцработники также оказываются в зоне риска. Сегодня приняли решение часть антисептиков и масок передать той категории населения, которая особенно нуждается в помощи. Наши социальные работники, помимо основных своих обязанностей, которые мы ежедневно выполняем, это обслуживание пожилых граждан и инвалидов, на сегодняшний момент еще оказывают содействие в доставке продуктов питания, лекарственных средств. Казань возместит волонтерам, доставляющим продукты, пенсионерам расходы на бензин. Об этом сегодня сообщил Ильсур Медшин. Городской штаб волонтеров начал работу 24 марта. Ежедневно здесь задействовано почти 500 добровольцев. Ильсур Медшин пообещал им возместить затраты на топливо и выслушал их предложения. Одно из которых в дни самоизоляции ограничить освещение в городе, чтобы сэкономить деньги. Вчера смотрю в окошко, все светится, прям какой-то праздник. Мы не можем в темноту погружать, потому конечно, что есть патрулирование, есть и так далее. Но конечно. Ночью, в вечернее время, минус 70% освещения города будет уже отключено с сегодняшнего дня. Кто работает, тот и маску носит, и дистанцию держит. В период самоизоляции городские службы продолжают приводить в порядок улицы Казани. Но жители столицы обратили внимание, что не все рабочие соблюдают меры безопасности в период особого режима. Зарина Ахметова проехала по городу и пообщалась с такими нерадивыми сотрудниками. Так в чем же дело? Они в числе тех, на кого режим самоизоляции не распространяется. Улицы пустые, но уборку, благоустройство и посадку деревьев весной никто не отменял, говорят работники городских служб. Вот и Миляуша Яковлева трудится наравне со всеми. Руки моем, это постоянно маски меняем, через 2 часа расстояние стараемся 1,5-2 метра там. Во время работы это не всегда удается, объясняют рабочие. А после нескольких часов упорного труда маска начинает только мешать. Тяжело дышать, мы же землей работаем. Вы считаете, что сейчас нужно сажать деревья? Конечно. Они как раз пока почки не дали на листья, как раз в это время сажается. Такими общительными оказались не все. Несколько. Камеру? Не хочу. Соблюдаете ли вы дистанции, меры защиты? Надеваете? Честно говоря, я на камеру не хотел. Приводить улицы в порядок даже сейчас их обязанность. Они находятся в списке тех, кто на период самоизоляции продолжают работать. Но вот в соцсетях такое рвение городских служб навести порядок на улицах столицы оценили не все. Многих возмутило отсутствие масок. Сегодня проезжали мимо. Ни на одном рабочем нет масок, и расстояние между людьми 1,5-2 метра не соблюдается. Такая же ситуация была в начале недели, когда чистили дорогу по улице Краснококшайская. Ни на одной женщине, прикапывающей деревья,
Нет масок. Казалось бы, элементарные, но нужные правила безопасности многие игнорируют. Приходится подключать контроль. Контроль за ними установлен как руководителями предприятий, так и со стороны исполнительного комитета. Периодически возникает индивидуальный случай, когда рабочие снимают маски, мотивируя духотой, и придумывают различные причины. С этим жестко боремся и ведем постоянно разъяснительную беседу. С другой стороны, многие готовы сказать рабочим большое спасибо. Ведь в это непростое время они, несмотря на обстановку, остаются в строю, создают красоту вокруг. Деревья должны быть зелеными, свежими, новые деревья сажают. Мы, как местные жители, только рады. Пасха на носу, и дети, наверное, в школу пойдут. Ну, чистота нужна, конечно. Если все коммуникации все остановить в едином порыве, то тогда, на мой взгляд, вообще будет полный хаос. Хотя большая часть жителей города сейчас находится дома, режим самоизоляции продлен, но жизнь продолжается. И даже из окон своей квартиры буквально через какое-то короткое время будет приятно увидеть, как на этих молодых деревьях появятся первые листочки. Зарина Ахметова, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Спасатели устраняют заторы льда на реке Вятка. Он создает угрозу подтопления Мамадыша и некоторых сел. Сотрудники МЧС обнаружили здесь подъем воды. Готовят заряды для взрывов военнослужащие, а спасатели обеспечивают безопасность и делают подкопы в толще льда для закладки тротила. За 4 часа совместной работы проведены 15 серий подрывов. Сейчас в некоторых районах республики полным ходом идет посев овощей. Сеять 4 вида салата в эти дни, например, начали в Арске. В этот раз аграрии применяют новые методы, а в связи с эпидобстановкой внедрили новые меры защиты. Какие, увидел Рамиль Шайдулин. За процессом нужен глаз да глаз, иначе ничего и не взойдет. Работники агрофирмы «Кырлай» следят за тем, чтобы в их теплицах была строго выверенная температура. Днем до 35 градусов, ночью до 16. Работает 2 печи, 3 топки. Одна печка у нас автоматический угольный котел. Все для того, чтобы рос салат, а ему нужны тепло и вода. Сеют овощи через специальные рамки, чтобы ничего не мешало росту. Но оно того стоит. Салат – это овощ, один из наиболее богатых каротином. Салат на сегодняшний день самая рентабельная, самая выгодная культура. Потому что рынок сбыта, и здоровый образ жизни народ ведет, из-за этого спрос на него хороший. Только вот на предложение могла повлиять общая ситуация в мире – коронавирус. Поэтому в теплицах ввели особые меры предосторожности. Не боимся. Одеваем перчатки, маски и идем на работу. В теплицах сегодня около 200 человек. В день засевают по 50 тысяч семян. Недавно получили субсидии по удобрениям. Это очень помогло, чтобы нам еще докупить остальные удобрения и ремонтировать нашу технику. Теперь агрофирма в силах засеять все свои теплицы. 10 гектаров салата и столько же капусты. Выращенные овощи потом отправят в Москву и область, Казань и Ульяновск. Рамиль Шайдулин, Арния Абдрахманова, Ринат Сафин, ТНВ, Арский район. В битве умов он оказался лучшим. Студент Казанского авиационного института Андрей Кузнецов выиграл золотую медаль Всероссийской олимпиады «Я профессионал». Не оставил шансов сотни соперников по всей стране в дисциплине радиотехника. Вероника Гайнудинова пообщалась с ним по скайпу. Андрей, здравствуйте. Здравствуйте. Поздравляем вас с золотой медалью в Олимпиаде. Расскажите, сложно ли далась победа и вообще какие у вас задания были? Победа далась относительно несложно, потому что я уже в том году участвовал в данной Олимпиаде. Просто пришлось обобщить весь свой учебный курс за 5 лет. Первое задание это было, идет на конвейере ящик фруктов. Нужно было с помощью радиоволн определить, там есть червивые яблоки или нет. Наверное, для победы мало только учебной программы. Какая у вас была подготовка? Это все давалось в рамках курса. Просто я более детально в этом разбираюсь. Каждый студент может в этой Олимпиаде победить. Просто вопрос в объеме знаний. А что дает вам эта победа? Благодаря медали у меня появляется возможность без конкурса поступить в аспирантуру, насколько я знаю. И также там денежная премия. И что планируете делать дальше? Какие у вас планы? Планы? Я надеюсь дальше поступать
в аспирантуру и заниматься дальнейшей своей научной работой. Андрей, спасибо вам большое. Желаем удачи в вашей научной работе. До свидания. Спасибо. До свидания. Сиди дома и учись готовить у профессионалов каждый день. Лучшие повара Казани в прямом эфире рассказывают и раскрывают секреты татарской кухни. Онлайн уже приготовили эчпочмак, кыстыбый с необычной начинкой и даже блюда высокой кухни. Добрый день, дорогие друзья! Здравствуйте, добрый день. Мы сегодня с вами будем готовить татарское национальное блюдо. Зур Бялеш онлайн. Шеф-повар трудится, кафе работает на доставку. В перерыве мастер-класс в прямом эфире. Практически за полчаса Чулпан Галимова раскроет свои секреты приготовления вкусного и сочного бялеша. Если начинать делать, ничего сложного нету. Если есть продукты, и если все закупать, ничего сложного даже нету. Количество зрителей увеличивается с каждой минутой. Здесь же они пишут и свои комментарии. А самый главный плюс такого прямого эфира в том, что во время готовки вы можете задать свой вопрос повару, и он ответит вам на него тут же. Какой температуры должен быть кефир? Комнатный, холодный, только что из холодильника или все равно? Кефир должен быть комнатной температуры. Масло тоже расставим заранее комнатной температуры. Если для Чулпан Галимовой и повара с 5-летним стажем это первый кулинарный урок, то зрители готовят в прямом эфире вместе с профессионалами уже в 4-й раз. Эту акцию для тех, кто дома на самоизоляции, запустил бренд «Визит Татарстан» и Ассоциация рестораторов республики. Ведь сейчас отличное время научиться готовить. Мы отслеживаем статистику, смотрим, кому мы интересны и кто нас смотрит. Самое большое количество посещений – это жители Республики Татарстан, также это ПФО, Москва, Санкт-Петербург. Полчаса колдовства над кулинарным творением и в духовку на 2 часа. Но у зрителей есть возможность увидеть уже готовый бялеш. Представим, что у нас прошло 2 часа, и у нас получилась вот такая красота. Кулинарные мастер-классы продолжаются. Следующий урок 4 апреля в 12 часов дня. В прямом эфире приготовит президентский эчпочмак. Присоединяйтесь к мастер-классу в аккаунте «Визит Татарстан» в Инстаграме. Вероника Гайнудинова, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Хозяевами опустевших городов себя начинают чувствовать дикие животные. Во всем мире звери выходят на пустые улицы. Так, в поисках еды обезьяны заполонили площадь в Таиланде. Раньше их подкармливали туристы, теперь животным приходится искать еду самостоятельно. В Венеции впервые за долгое время заметили дельфинов. Они заплывают в каналы, вода в которых стала заметно чище. Улицы Уэльса теперь патрулируют горные козлы, а перуанские пляжи захватили чайки и пеликаны. А к станции метро в Казани прилетела сова. В аргентинском зоопарке орангутан на примере людей научился даже правильно мыть руки. И в продолжении выпуска информации о погоде. У нас же к этой минуте все. Оставайтесь дома и берегите себя. Здравствуйте. Апрель решил не отставать от прошедших аномально теплых месяцев, и в предстоящие сутки нас ожидает очередной температурный рекорд. Об этом после небольшой информации. Давно мечтаете о новой кухне? Хотите качественно, в срок, да еще и со скидкой 20%? Тогда звоните в Данил Мастер, 2-167-166. Адрес Восстание, 23. По данным сервиса Яндекс.Погода, 4 апреля на юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево ожидается переменная облачность, без осадков и по-летнему тепло. В Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге температурный фон продолжит расти. И днем в субботу ожидается очень теплая для этих дней апреля погода, до плюс 14. Осадки маловероятны. Жители Агрыза, Менделеевска, Актаныша ожидают переменная облачность, по-прежнему без осадков и очень тепло. На северо-западе, в Арске, в Кукмаре, Балтасе осадки маловероятны. Ветер порывистый, но очень тепло, до плюс 13. На юго-западе, в Болгаре, в Буинске, Дрожжаном солнце будет выглядывать из облаков.
Теплая и даже очень погода синоптиками обещана до плюс 15. В центральных районах в Чистополе, в Альметьевске и Мамадыше переменная облачность без осадков стала значительно теплее. Обширный антициклон продолжает удерживать на большей части европейской территории России очень теплую для этих дней апреля погоду. Но в воскресенье тепло пойдет на спад. В субботу в Казани ожидается малооблачная погода без осадков. Ночью около 3 градусов выше нуля, а днем воздух прогреется до плюс 15. Ветер юго-западный, порывистый. Атмосферное давление в пределах нормы, влажность воздуха 44%. Магнитное поле Земли спокойное. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Всего доброго и до свидания.